Ну, всех приветствую на моем канале. Мы продолжаем собирать еще один ручной гранатомет, так скажем. Ну, это типа костер. Верхняя часть подумаем, что поставим. Либо даже можем оставить таким образом, как ручной просто. Но сейчас мы будем собирать его, то есть вот на эту гильзу. А да, что касается моделей, многие сразу начинают спрашивать, где я беру модели. Модели я беру на сайтах для 3D модели. Данная модель была найдена в Thingiverse, может и есть на других, я просто на других не смотрел, не искал. Сейчас будем собирать. Если кому-нибудь будет интересно, кто нашел такой файл, как она собирается. То есть она вот состоит из двух частей. Конечно, можно, если у кого есть блендер или что, поделить их на 3 части. Вот тут даже можно вот эту часть поделить отдельно, вот так, чтобы она выходила. Потом можно было собирать их. Так как сюда нужно будет ставить механизм, который будет толкать саму гильзу отсюда. Поэтому сейчас вот без того, что она не разбирается, мы не сможем туда, как бы, ну, будем ставить сейчас, но она будет трудно делать таким коромысло, который будет при нажатии нажимать сюда. То есть вот это у меня состоит из 2 частей, сам ствол и рукоятка. Сейчас идет вот такая, этот фиксатор гильзы, она стоит здесь, вот она ставится сюда, вот таким образом, и будет ходить вот так, тем самым фиксировать саму гильзу. То есть гильзу протолкнули, хоп, отпустили, она держится, все, никуда не денется, нажимаем, и она выходит. То есть немножко можно потащить, чтобы она выходила, но она сама потом тоже отработает. Тут миллиметр, который немножко ну, не дает этот. А так-то она вот все держится, все нормально. Нажимаем, хоп, уходит. Все. А сейчас, чтобы вот это не вылезало, нам нужен будет и вот такой провод. И здесь уже заранее сделана дырка, вот придумана в самом модели. То есть мы его будем фиксировать вот таким вот образом насквозь. Это надо просверлить. Оп. А вот она и так прошла. Вот таким вот образом. Вот. Хоп. Хоп. Ну-ка. Попробуем сейчас. Нажали. Хоп. Зашел. Держится все. Не выходит. И нажали. Хоп. Вышел. Все. Сейчас это будем отрезать. Здесь пружина, чтобы вот не вылезла из этой дырки. Вот. Тоже здесь заклеим хорошенько. И все. И все работает. Пружинка от шариковой ручки. Все. Вот и вся механизм. То есть все работает. Сейчас соберем эту часть. То есть фиксирующая сама часть закончена. Сейчас остается часть здесь. Будем делать. Будем додумывать, как сделать таким образом, чтобы когда будем затягивать отсюда, получается сверху, чтобы коромысло толкало сюда. Вот это сейчас самая сложная часть. Поэтому лучше, кто если может на своем блендере вот эту внутреннюю часть, вот эту саму основу сделать отдельно. Уже на нем собирать саму механизм, потом засовывать просто. Ну что,